Я оказалась в такой ситуации жизненной, что я буду растить ребенка одна. Мы решили помочь Лене и отремонтировать крохотную комнату в малогабаритной квартире. На 8,5 квадратных метрах мы создаем детскую, в которой будет комфортно ребенку с первых дней жизни до подросткового возраста. В этой программе мы дадим пошаговую инструкцию, как вам самим правильно спланировать интерьер. Расскажем, как подобрать мебель на вырост. Из этой композиции можно собрать и люльку для младенца, и стол с креслами, и еще много чего. И исполним мечту одной будущей мамы. Это твоя квартира, твой этаж и твой дом. Смотрите «Школу ремонта» в субботу в 11:30 на ТНТ.